Добро пожаловать в Тайлук. Завершая работу над дизайном проекта, переходим к работе со списками материалов и объектов. Прежде чем нажать на вкладку «Спецификация», давайте посмотрим на правое окно вкладки «Разложить плитку». В этом окне находится вся плитка, которую мы загрузили, чтобы потом использовать в проекте. Но так сложилось, что в проекте была использована только часть загруженной плитки. И если сейчас открыть вкладку «Спецификация» и посмотреть на колонку «Общее количество», то мы увидим некоторые позиции с нулевым значением. Это как раз та плитка и объекты, которые в итоге не попали в наш проект. Мы можем их удалить или оставить, если предполагаем сделать несколько вариантов этого проекта. Давайте внимательно посмотрим эти таблицы. В этой вкладке их 3. Спецификация плитки. В этой таблице, помимо плитки, могут быть и другие отделочные материалы, такие как паркетная доска или ламинат. В следующей таблице спецификации объекта находится мебель, сантехника и прочие предметы интерьера. И последняя таблица – спецификация товаров и услуг, в которую мы можем добавить любые товары и услуги, которых нет в Тайлук. Вернемся к первой таблице. Подведем курсор к любой ячейке первой колонки. Открывается мини-картинка, которая позволит нам лучше рассмотреть плитку. Следующие колонки – артикул, название плитки, бренд и коллекция доступны для редактирования при двойном клике на любую из ячеек. Колонка «Формат плитки» закрыта для редактирования. Идем дальше и определяем для каждой плитки единицу измерения, для которой в следующем поле «Цена за единицу» укажем конкретную цену. Общее количество плитки программа рассчитает автоматически. Это значение можно посмотреть и в квадратных метрах, и в штуках, и в упаковках. Упаковочные данные, такие как количество штук и метров квадратных в упаковке, можно внести самостоятельно или отредактировать, если они уже присутствуют. После этого будет автоматически рассчитано необходимое количество упаковок. Значения в следующих колонках программа также рассчитывает автоматически. Это общая площадь для плитки и площадь для заказа с учетом предусмотренного запаса. Суммарный расчет стоимости плитки появится, если указана цена за единицу. Последние колонки, такие как количество целой плитки, количество плитки с подрезкой, количество плитки для повторного использования и запасная плитка, показывают нам результат оптимизации при изменении параметров в колонках коэффициент использования и запас, который мы устанавливаем в процентах вручную. К примеру, если для повторного использования плитки мы установим значение 100%, то это будет означать, что любой остаток после обрезки, независимо от его размера, программа будет считать доступным для повторного использования. А если мы установим 50%, то программа для повторного использования возьмет лишь половину и так далее. Изменяя этот процент, мы можем влиять на расчет общего количества плитки. Это важно, так как мы заинтересованы заказать плитку ровно столько, чтобы нам ее хватило с учетом рационального раскроя и запаса, и чтобы не переплачивать за лишний материал, который потом еще придется где-то хранить. Давайте вместе разберемся, почему так важно правильно определить этот процент повторного использования плитки. Программа пытается разложить целую плитку и остатки после обрезки таким образом, чтобы общее ее количество для закупки получилось минимальным. Это, конечно, хорошо, но, к сожалению, она не может учитывать цвет и рисунок самой плитки, ее структуру лицевой поверхности и, что немаловажно, обработку края или торца после обрезки. Для программы эта раскладка всего лишь набор плоских геометрических фигур с ровными краями и одинаковым цветом. В реальности же есть много нюансов, от которых сильно зависит, где и как мы сможем использовать остатки плитки после обрезки. Давайте на простом примере посмотрим, как это влияет на расчет общего количества плитки для заказа.
Используя квадратную область 1,5 на 1,5 метра, мы заполним ее плиткой форматом 60 на 60 сантиметров. Видим, что у нас получилось 4,5 частей плитки. Если мы сейчас откроем вкладку «Спецификация», то в колонке «Количество целой плитки» увидим цифру 4, а в колонке «Плитки с подрезкой» цифру 5. Да, все верно, так оно и есть. В колонке «Коэффициент использования» стоит 0, и это означает, что остатки отрезки мы не планируем использовать, и поэтому для укладки нам понадобится ровно 9 целых плиток. Именно эту цифру мы и видим в столбце «Общее количество», когда используем единицу измерения в штуках. Но если присмотреться к этим частям плитки, то мы увидим ровные половинки целой плитки и маленький фрагмент. Получается, что если мы разрежем 2 целые плитки ровно пополам, то получим нужные нам 4 части. Для маленького фрагмента, к сожалению, придется порезать еще 1 целую плитку. Вернемся в спецификацию и уточним процент повторного использования плитки. Сделаем его сейчас 50%. Видим, программа нам теперь предлагает использовать уже не 9 целых плиток, а всего лишь 7. Конечно, будет здорово, если в магазине нам продадут эту плитку поштучно, а не целыми упаковками, так как в одной упаковке содержится 3 штуки, и нам тогда придется покупать целых 3 упаковки, что, собственно говоря, опять приведет нас к 9 плиткам. Возможно, стоит попробовать другой формат плитки или поискать другого, более сговорчивого продавца. А можно оставить эту плитку в качестве запаса на случай ошибки при резке или для будущего ремонта, указав в колонке количество запасной плитки 20%. Это выбирать вам. Ну что же, идем дальше. Под спецификацией плитки располагается спецификация объектов. Эти таблицы очень похожи. Тот же предварительный просмотр изображения каждого объекта, артикул, название бренда, коллекции, цена за единицу, стоимость и размеры объекта. Не будем подробно останавливаться и пойдем дальше. Переходим к последней таблице «Спецификация товаров и услуг», в которой мы можем добавить любые материалы и услуги, такие как затирка швов, клей для плитки, монтаж, доставка и тому подобное. После внесения всех необходимых изменений мы можем экспортировать эти спецификации в файл Excel. Для этого нажимаем на иконку со значком Excel и переходим в мастер подготовки Excel файла, где необходимо выбрать те разделы, которые мы хотим экспортировать. Давайте выберем спецификацию плитки и спецификацию объектов. Перенесем их в правое окно и нажмем «Далее». Настроим теперь вид таблицы для плитки. Выберем и перенесем в правое окно необходимые нам колонки и определим их последовательность в таблице, используя вертикальные стрелки. При желании отдельные колонки можно не показывать, тогда их просто надо вернуть обратно в левое окно. Нажимаем «Далее», чтобы выбрать плитку, которую хотим увидеть в этой таблице. Такие же операции проделаем и с настройкой таблицы для объектов, где потом выберем товары, которые мы хотим экспортировать. Я выберу те, которые фактически использовал в проекте, и нажимаем на «Старт». Программа предлагает определить место хранения и имя для файла. Окей, нажимаю «Сохранить». После завершения автоматически откроется окно для выбора программы, которую вы используете с электронными таблицами. В моем случае это Excel. Открывается таблица, и мы можем дальше продолжить работу с данными, можем их распечатать или направить необходимому нам адресату. На этом я предлагаю завершить урок и напоминаю, что вы всегда можете к нам обратиться через чат на сайте, это синяя кнопка в нижнем правом углу экрана, или написать нам письмо на электронную почту contact@tailook.com. Спасибо за ваше внимание. С вами был Владимир Микитин. Желаю бесконечного вам творчества и новых идей для дизайна. До скорой встречи на Тайлук.